шило в мешке не утаишь. И это я точно знаю. И вот цыплят по осени считают. Можете себя чувствовать точно защищенными до конца эфира. я вам обещаю. А после? А после как Господь даст. Президентом понимаешь? будет? Да? Обязательно. Обязательно. Просто всему свое время. Вот Аваков сказал, что буду. Он мой керевник. И мы же нам и е довера. Я вас умоляю. Тобто ви займалися розкладанням державного майна для того, щоб забезпечити сім'ю? Слухайте, ви зараз хочете підвести під що? Ви зараз, ви зараз використовуєте нечесні прийоми. Поміняйте зараз трохи відношення і вирівняйте зі мною розговор. І ще передайте, що він сексист. Оце от в контексті вашого спілкування. Да я нормально відношуюсь, нічого себе. Женщина, то у меня она точно не, не в моей системе координат где его да я с ней не соприкасался пускай она сделала ошибку не втаптывайте ее в грязь. вам нас рожать не-не-не одну секундочку вы пожалуйста коней оставляйте конями а травка травка ой как вы любите вопрос не ну а как я вам честно скажу ну не поддолблю конечно а как ты думаешь ну страшно Общество должно созреть. Мы должны изначально поменять весь воспитательный процесс. Мы должны научить детей жить с и пускай миром наркотиков. Все, что можно, вот все, что можно. И мои э, психические заболевания и э... А вы Е? Нет. Мне пришлось чуть ли не каждый месяц лежать в больнице, доказывая обратно. Провалена система, система система не только правоохранительная, да, а система в целом, так, Та же, как и судейская, и прокуратура, потому что эти суки никогда не нажрутся. Вы там про Труханова говорили, что в Одессе абсолютно про украинскому власть. Вот если он соврал, и если мы в этом его уличим, то тогда нам будет о чем говорить. Служебный автомобиль. С этим у меня все просто. А бы я кайфов. А до этого была Тойота Avalon, и тоже службовый, а до этого у меня была Тойота Камри и тоже службова Так что одну секундочку, тут у меня все ровно. Бумага для того есть, чтобы на ней писали. Самое главное, это не твоя жопа и то, что ты в нее засовываешь. Я вас это прошу, это вот эти народные депутаты, они еще будут у нас болтаться на столбах. Вот эти любители которые являются евроинтеграторами или же кем-то, поедающими грантоедами, шило в мешке не утаишь. И это я точно знаю. И вот цыплят по осени считают.